В чем мой запас до президента? Вы знаете, что часы Януковича была хаба, не дашь, машина не поехать. Я конкретно за себя скажу, не за кого-то. Занимаюсь орехами и семечками, отправляю за, за границу. Встал вопрос 2012 года, что если не дашь хабар 6 тысяч долларов с машиной долларов ореха круглого и 12 до 15 тысяч долларов чищенного ореха, машина не едет. Абсурд. Потом, что сделали они? Чтобы не читать здесь долго. Что сделали они? Здесь не таможен, нас всех отправляет в Херсон. Все Украина, не только. Ну, вроде казалось, власть поменялся, да? А что бы это осталось то же самое? Ничего не поменялся. Три дня у меня вот опять машины держали, и же ничего не могли делать, отсюда отпустили. Сегодня опять стоит в Одессе за то же вопросы. И что делают? Как в октябре. Не могли уже со мной здесь бороться, ну, СБУ, милиция, налоговая милиция, контрабанда, выгрузили, все. И задний проход, извините за выражение, посмотрели. Чисто. Помылся. Но опять же, блин, 25, понимаешь? В Одессе держали машину, паром не пустили, пока закончился э, фитосанитария. Написал письма везде. Президенту, генпрокурору, везде. Отписка. Знаете, чем ударили делать? У вас закончится фитосанитария. А почему у нас закончилась? И очередной раз хочу обратиться к президенту. Товарищи, я вас до вас обращаю. У меня проверяют три раза больше потом. До какого черта вы идете в Евросоюз и просите деньги? Для чего? Для вас, для себя. И вы говорите, иллюстрация. Какая срак иллюстрации блин. Я хочу, чтобы достали уже народ. Они власть меняется, она на нас все дорожает. Фарплата, транспорт, все. Доллар. И все хорошо. И люди гибнут. Зачем?